Уважаемые коллеги, добрый день. Мы хотим сегодня поговорить о партнерских взаимоотношениях бизнеса и власти. В последнее время в нашей стране происходят структурные изменения, в том числе во власти, и мы слышим, что новая власть декларирует более комфортные условия для ведения бизнеса в нашей стране, о прозрачности работы, о партнерских взаимоотношениях с властью бизнеса. И мы хотим разобраться с тем, что действительно меняется в данном направлении в нашей жизни, каково бизнесу работается сегодня, какие перспективы завтра и от чего нужно избавиться от вчерашнего наследия. Я руководитель территориального отделения Ассоциации налогоплательщиков Украины в Херсонской области, Александр Максименко. Мои собеседники Елена Кравченко-Скалозуб, эксперт нашей ассоциации налогоплательщиков. И Сергей Рыбачок, руководитель предприятия Малтея, очень активный член ассоциации, тоже член Совета Территориального отделения. Он руководит предприятием, которое 20 лет работает на рынке, из них 15 последних лет занимается производством, производством очень современным, абсолютно конкурентоспособным в нынешних условиях. Он не переживает за вхождение или в Евросоюз, или в какие-то другие организации, потому что его предприятия и его продукцию знают во всем мире и проблем сбыта, производства у него нет. У него есть другие проблемы для того, чтобы заниматься своим основным делом, о которых мы сегодня поговорим. Я хочу остановиться сначала на вопросе взаимоотношения, прежде всего, с налоговой службой и, в частности, в вопросе который очень беспокоил последних несколько лет весь бизнес, это борьбу налоговой службы с так называемыми налоговыми ямами и предприятиями-транзитерами. И связанными с этим иногда нарушениями законодательства и связанными с этим сложности в работе и даже существовании целых организаций, предприятий и трудовых коллективов. Я хочу сначала обратиться к Елене Валентиновне и попросить ее кратко нам охарактеризовать, в общем-то, саму суть проблемы и правовые основы, на которые это все проводилось до сегодняшнего дня. А потом, я думаю, Сергей Анатольевич нам расскажет, как это изменилось и сегодня, и чего ждет бизнес завтра. На, на разе, на, на сегодняшний день дия Ситуація, яка була сформована за попереднього уряду, де всі підприємства, які є платниками податків і підприємці, розподілялись на так звані три групи платників податків, розподілялись вони не в ручному режимі, а розподілялись відповідно до ризикоорієнтовної програми відбору платників податків. Розподілялись наступним чином. Кожного місяця при поданні декларації платниками податків і податку на додану вартість декларації оброблялись базами даної податкової служби і відокремлювалися наступні три категорії платників: це податкові ями, податкові платники, які вважались транзитерами, тобто виконували функцію транзитну, і підприємства, які були віднесені до вигоди набувачів. Тобто всі декларації підкреслюються цією, було підкреслено і самим Клименко на той час міністром доходів і зборів. Що всі платники податків охоплювалися відповідно цією цим цим принципом? Але наразі ми спостерігали результати і наслідки цієї роботи були найбільш важкими для сприйняття саме платниками податків, які були віднесені до вигодонабувачів. Тому що саме до них були основні претензії, були основні зауваження, були основ, основний тягар важелів і інструментів податкових органів, був направлений саме на них. Так, це Кінечні підприємства. Це підприємства, по перше в першу mm -hmm. чергу, які мають активи, тобто є виробничі якісь потужності, є наймані працівники, є значний штат найманих працівників. Наразі більше п'ять осіб, як визначено різ ризикоорієнтовною системою, є рахунки в банках, є рух по цим рахункам, і дійсно це є підприємства, які в першу чергу і наповнюють бюджет своїми податками і результатами своєї діяльності. Але в, у випадку діяльності цієї ризикоорієнтовної системи, яка, наскільки нам відомо, була взята за основу з. Голландії в про в, в процесі модернізації Державної податкової служби і була фінансована за рахунок державного бюджету, але всі ці наслідки вони дійсно дуже болюче б'ють саме по вигодонабувачам, саме по реальним підприємствам, саме по реальному сектору економіки. І завдають значного удару і по іміжу в виробників в Причем, тому, від форми собственниця госодарства, не чесне все равно ліж би тобила активи і форма власності не має значення має значення лише це підприємство, чиє воно дійсно активним на ринку України та інших країн, або, або ні. Якщо ні, якщо підприємство. Немає таких активів, а використовує якимось чином обороти так, то воно може попасти відповідно до категорії або транзитерів, або інколи дійсно і до податкових ям. Тобто можна спостерігати наступне: що дійсно можливо така система відбору, така робота по припиненню незаконних схем, вона має місце. Так, вона має бути, вона має бути впроваджена, але багато аспектів там не враховані. І наразі аспекти, коли не узгоджені податкові зобов'язання, які внаслідок дій податкових органів відповідних перевірок, так реального сектору економіки. Які оскаржуються ще в судовому порядку, але є підставою для реєстрації кримінальних проваджень, які в свою чергу завдають багато клопоту дійсно тим підприємствам, які направляють свою енергію цілі і завдання не на розвиток діяльності своєї фірми, а на Ну, так звану боротьбу з бюрократичним апаратом для цього була спеціальна нормативна база. Сузда в даному випадку це вже відповідно до законодавства є основні аспекти. Вони загальні. А ми маємо справу з підзаконними актами, які по першу чергу є можуть бути змінені вже за нинішньою владою, uh -huh. можуть бути адаптовані під європейське законодавство uh -huh. і повинні бути змінені в найкоротший термін. Я немножко під другим углом зріння, очевидно, хочу задати питання. Мене цікавить, наскільки кореспондувалися ці підзаконні акти з вимогами хозяйственного кодексу, налогового кодексу, во перше во друге Почему я об этом спрашиваю? Ведь это проблема, которая буквально три года давило предприятия всей Украины. Это не наша область, это не конкретный чиновник боролся. Мои коллеги во всех областях буквально криком кричали на всех мероприятиях, заседаниях, проходит, проходит такое вот беззаконие. Просто рушатся предприятия, уничтожаются. Кто все-таки инициатор, но больше меня законная сторона этого дела интересовала. И что тогда надо менять, если это было все законно? Що потрібно змінити, щоб такого не було далі? Дійсно є, я б назвала ці дії в першу чергу не так незаконними, як дійсно є прогалини в законодавстві і в відповідному в кримінальному законодавстві, да, в кримінальному кодексі, в податковому кодексі і в господарському кодексі. Mm -hmm. Тобто, наразі зараз підприємства. Дійсно, податкові органи дійсно мають право, податкова міліція в складі податкової служби має право реєструвати кримінальне провадження в той же час. Дійсно ці суми податкових зобов'язань не узгоджені. Потребує змін саме ця норма. Тобто, допоки вимоги податкових органів не будуть узгоджені в повному обсязі, не знайде відображення це в. карте платника податки, а все платники податки у нас Мають відповідні реєстраційні картки в податкових органах. До цих пір вся робота і фінансування податкової міліції, яка вчиняє дії, які дійсно не узгоджені, є ну, марнотратством. Так, тобто посадові особи витрачають час, часто кошти платників податків, які оплачують їм це з власного карману. А платник податків, той вигодонабувач, який не згоден з такою позицією податкових органів, захищається в суді, і в більшій частини суди стають на боці таких платників податків. Тобто, постає питання цілісообразності цієї системи. І наразі невідомо мені ще ні жодного аналізу відповідних витрат податкової міліції на вжиття таких заходів, і результат не було оприлюднено, я не бачила цієї інформації в в доступі в публічному доступі, але вона була б дуже доцільна для того, щоб за останні, мабуть, навіть три роки провести такий аналіз. Скільки ж надійшло коштів? І скільки ж сум було оскаржено, і платники податків на яку суму захистили свої інтереси. Дякую. Ми таким образом, в общем-то, подошли к суті проблеми і сформулювали, що нужно поменять. Опять же, надо повністю е-е законодавче законодатель должен поработать над тем, чтобы нормативна база Во все, по всем кодексам, по всем законам полностью корреспондировалось. Да. Убрать возможности любого чиновника проводить какие-то беззаконные с точки зрения одной э, действия, прикрываясь, так сказать, прогаленными законодательствами. Получается, что плательщик налогов в данной ситуации э, Сергей Рыбачев содержал штат... Э, чиновников, следователей милиции, которые создавали ему проблему в действиях, чтобы он не смог заплатить вовремя эти налоги для того, чтобы их содержать. Замкнутый mm, круг, да. да ну, да. может быть, это немножко как бы юмор в данной ситуации, но, ну, Сергей, я попрошу тогда э, кратко э, нам осветить вашу деятельность последних лет, которая связана с борьбой за то, чтобы доказать, что вы... Э, производственник, производитель с 15-летним стажем, в общем-то, пытаетесь работать честно, и какое это, туда надо было потратить вам энергию, сколько времени занимает вообще эта деятельность, как она корреспондируется с деятельностью основной производственной. Ну, я благодарен Елене за то, что дала вводный курс о том, как происходит это внутри самой системы, как специалист, который проработал в системе. Александр uh -huh. Павлович благодарен за то, что у нас есть формат сегодняшней встречи, потому что такие мероприятия, которые могли бы вскрыть и дать конструктивное, найти конструктивное решение из ситуации, которая сложилась, это ну, необходимо сегодняшнего дня. На, на вопрос отвечу коротко. 95-97% времени у любого производителя уходит на то, чтобы защитить себя, чтобы не остановиться от того, я назову это словами предпринимателей, налогового маразма, который постоянно надвигается. На сегодняшний день ничего не изменилось, система не изменилась, поэтому мы ожидаем еще худшего. Из того, что было, ну, где-то процентов на 100. То есть будет еще хуже. Почему? Потому что из тех предложений, которые сегодня исходят из центра, отдать на места, формировать бездефицитные регионы, вы будете смеяться, что отдает центральная власть. Центральная власть отдает налог на прибыль, где все предприятия убыточны, соответственно, никто платить ничего не сможет. Второе, отдают штрафы, пени, которые могут возникать при чем? При проверке. Соответствующим образом, количество проверок оно должно быть перманентно, не заканчивающееся, не останавливающееся. Чтобы дополнить бюджет. Для того чтобы да, в конечном итоге э, все ради бюджета, и в конечном итоге для бюджета ничего не делается. То есть, вот э, uh -huh. Лена подтвердит, что э, действия, которые делают определенные э, ну, уже системные группы а, налоговой милиции, следователей, uh -huh. э, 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 групп, которые администрируют налоги, в том числе налог на добавленную стоимость. Вот, к которому я сейчас подойду как к ключевому налогу, к коррумпированному на на налогу, о, о котором говорят все, в том числе и налоговики. И из этого порочного круга невозможно вырваться, потому что инструкции, которые внутренние существуют, мы, мы сейчас услышали это, они а, не только... Ну, скажем, обжаловаться в суде. Они, они преступны сами по себе, они не заюстированы многие инструкции. Ну, и для простых людей, которые не понимают, вот, что такое налог на добавленную стоимость и самой проблемы, я бы хотел сказать, что это ну, вот, выглядит примерно так в рамках анализа специалиста, что если в каком-то предприятии найдено нарушение, то документы, которыми она руководствовалась по цепочке, так называемое, вот слово ланцюжок, у меня вызывает рвотный рефлекс, потому что этими ланцюжками опутана вся страна. То есть нет предприятия в цепи хозяйственной деятельности, у которого не Это было... Счасть, не, не, не было преступного да. ланцюжка. Да. Так вот, если есть в цепи в цепи из 10 звеньев, хоть какой-то преступный ланцюжок, то налоговая накладная, налоговый кредит конечному конечному отцюшку, то есть производителю, который собрал реактивы, препараты, расходные материалы, ему не подтверждается. Таким образом, государство не принимает этот кредит и, соответственно, этот, эта сумма возникает платежу. Ну, к примеру, по нам последние четыре года. Это не только по нам, но я, я пример не, думаете, могу привести. На вашем опыте да, я могу. В общей сложности было выставлено в рамках проверок по поведомленным решениям было выставлено более 15 миллионов гривен этих сам, обязательств. Вот вдумайтесь, 15 миллионов. Не подтверждено. Их подтвердить, потому что в ланцушках были поставщики полипропилена, ну, к примеру, производитель полипропилена, которым пользуется наше предприятие, Лисичанский нефтеперерабатывающий завод. Значит, его признали э, как ямой вот, по классификации, вот. мы получили полипропилен, переработали, у нас есть оборудование, у нас есть люди, у нас есть э, продажи, они зафиксированы в таможне, этот товар пересекал границы, все, все подтверждено, но нам выставляется недоимка на сумму НДС, который был в числе товара, это большая сумма. Вот таким вот образом работали цепочки. Ну, о каких вот суммах примерно идет речь? Ну, у меня 15 миллионов. Это за три миллион миллион. года 15 миллионов да. гривен. 15 миллионов гривен. Да. Э, проблема, она достигла такого апогея, что когда мы стали анализировать, э, как от этого можно избавиться, то есть проблема эффективных фирм, проблема ям, э, налоговых ям, из чего она состоит? Когда мы разложили эти составляющие, мы нашли формулу решения вопроса. Я не хотел бы, чтобы наша встреча выглядела как э, э, встреча жалоб там что мы жалуемся это коснулось всех здесь жаловаться мы бесполезно. ищем пути а выхода, путь, да. путь выхода и устранение Значит, вот этих вот условий учитывая да. законодательство учитывая законодательство ну, скажем криминальное законодательство нельзя перекладывать ответственность на человека который не совершал А вот в налоговом законодательстве кто-то совершил преступление а отвечать материально будет конечный потребитель у которого, как правило, должны быть активы, потому что если нет активов, формула такая, а что с него взять, идем дальше, найдем, где у кого есть актив. Это я и имел в виду, когда говорил о несогласованности законодательства. Это то, о чем Елена, в общем-то, суммы, поверила. суммы, да. которые начисляются, они никогда не поступают в бюджет, закон, в суды их спростовывают. То есть, как правило, все решения судов до высшего кассационного суда, закон обмануть невозможно, но система с двух сторон работает вот таким вот образом. В результате применения этой системы, я думаю, что это была разработана определенная схема, при которой, я сошлюсь на академика Гейтса, примерно 400 миллиардов гривен ежегодно в нашей стране уходило в тень. Вот учитывая вот эту схему, я подробно а, потом скажу, как она работала. Но механизмом для того, чтобы эту схему поломать, является самый простой метод, который он э, проанализирован специалистами. Мы обсуждали неоднократно вот с членами ассоциации. И мы сегодня предлагаем следующее. Необходимо Необходимым и достаточным условием для того, чтобы ликвидировать налоговые ямы, для того, чтобы налогу... ликвидировать фиктивные предприятия, есть введение СПД-счетов в казначействе по учету налога на добавленную стоимость. То есть, вот этот вопрос: идет, говорит о том, что мы вынуждены были окунуться в суть этих проблем. И мы выработали определенную концепцию, которая состоит из 10 пунктов, которые могут сделать. За короткий срок, я его оцениваю минимум квартал, максимум полгода, привести все регионы вот, сегодня, на сегодняшний день в том состоянии, в котором они находятся, к бездефицитности. То есть эти регионы будут самодостаточны при полном отсутствии проблем, которые у нас возникали до сегодняшнего дня. Я думаю мы отдельно об этом поговорим. Я просто расстрою сейчас схему, как она работала последние три или четыре года. С момента введения НДС на территории Украины НДС прогрессивный, интересный налог, но в каждой стране он работает по-разному. В нашей стране он работает никак, но он управляется как-то. И вот наши умозаключения пришли к следующим, к следующим результатам: в бюджете государства от доход от поступления налога на добавленную стоимость составляет 150 миллиардов гривен. Вот. По нашим расчетам, при введении СПД-счетов бюджет поступит дополнительно, 400 миллиардов гривен. Я их обосную тоже, когда мы будем подходить к вопросу о концепции. Это э, простой логический путь и доступные цифры, доступная информация.